На первый взгляд может показаться, что я нахожусь в каком-то ультрасовременном парке, где территория ухожена, где гуляют люди, где растут деревья, светит солнце и все прекрасно. И да, сейчас это так и есть. Но на самом деле это место полностью пропитано болью, поскольку именно здесь произошла самая страшная террористическая атака в истории человечества. 11 сентября 2001 года 2 самолета врезались в нью-йоркские башни-близнецы. Всем привет! Вы на канале Freaking New York, с вами Влад, и здесь я рассказываю про все самое прикольное, забавное, удивительное и секретное в Нью-Йорке. И сегодня я собираюсь показать вам, как выглядит Нью-Йорк через 20 лет после самой страшной террористической атаки в истории человечества. Погнали! Добраться до мемориала можно разными способами, но если говорить про метро, то прямо сейчас на экране вы видите несколько разных вариантов. Что касается меня, для меня самым оптимальным вариантом оказалось доехать до станции Кортланд по линии R или W, выйти из метро и по улице Чорч двигаться вверх вплоть до улицы Дэй, после которой мы поворачиваем налево и двигаемся в сторону Окулус. Проходим немножко, и вот мы на месте. Хотя надо признать, что если мы доедем до станции World Trade Center Cortlandt, это будет самый лучший вариант, потому что, выйдя из метро, мы сразу же окажемся возле мемориала. Национальный мемориал и музей 11 сентября в Нью-Йорке посвящен терактам 2001 года, в результате которых погибло 2977 человек, а также теракту 1993 года, во время которого погибло еще 6. Немногие знают, но 11 сентября это не единственный случай. Так, например, в 1993 году случилась террористическая атака на World Trade Center в Нью-Йорке, когда заминированный грузовик взорвался под северной башней комплекса. Устройство, усиленное нитратом мочевины и водородом весом 606 кг, было предназначено для того, чтобы отправить северную башню в южную, в результате чего обе башни упали бы и унесли бы жизни десятков тысяч человек. План не был успешен, но унес жизни 6 человек, включая беременную женщину, а также ранено было более 1000, и в тот день было эвакуировано более 50 тысяч человек. Церемония открытия мемориала в ознаменование 10-й годовщины после терактов состоялась 11 сентября 2011 года, и на следующий день мемориал уже был открыт для публики. В январе 2004 года отражение отсутствия проекта Майкла Арода и ландшафтного архитектора Питера Уокера был выбран из 5201 работ из 63 стран в качестве победителя. 2 бассейна площадью 4000 квадратных метров с крупнейшими искусственными водопадами в США представляют собой следы башен-близнецов, символизирующие гибель людей и физическую пустоту, оставленную атаками. Водопады призывают приглушить звуки города, делая это место уединенным святилищем. Имена 2983 жертв написаны на бронзовых пропетах мемориальных бассейнов, 2977 из которых те, что были убиты 11 сентября 2001 года, и еще 6 те, что погибли во время террористической атаки в 1993 году. Возможно, вы обратили внимание на наличие цветов возле некоторых имен, и согласно информации, представленной на официальном сайте мемориала 911 memorial.org, каждое утро сотрудник проверяет специальную папку, находящуюся в музее мемориала 911, где имена жертв и их даты рождения указаны в хронологическом порядке. Таким образом, сотрудник берет белую розу, срезает ее на 2 дюйма ниже листвы и помещает рядом с именем на парапете. В то же время желтые розы помещаются рядом с именами тех, кто служил в военных силах США. Как правило, это происходит на День ветеранов 11 ноября.
А еще вы, наверное, обратили внимание, что здесь очень много деревьев. И ведь неспроста, так как ландшафтный архитектор Питер Уокер, упомянутый ранее, посадил здесь более 400 болотных белых дубов на мемориальной площади. И что самое интересное, вроде бы высадили эти деревья, все хорошо, красиво, но тут помимо этого также завелись еще и белки. И на самом деле сейчас, пока очень много народу, мы, скорее всего, ничего не увидим. Но я видел их здесь ранее, и мне просто интересно, откуда они тут взялись. Я не думаю, что белок завозили сюда силой, да и вместе с деревьями они не могли вырасти. Ну вот просто прикольно, такой забавный момент. Как вы, наверное, могли обратить внимание, здесь работают целые телеканалы, каждый из которых пытается подготовить какой-то свой уникальный выпуск про 20-летие этой ужасной трагедии. Ну и, наверное, стоит упомянуть музей мемориала, который находится на глубине 21 метра под землей и занимает площадь примерно 10 тысяч квадратных метров. Среди артефактов Ground Zero разбитые машины скорой помощи, куски металла со всех 7 зданий Всемирного торгового центра, записи выживших из служб быстрого реагирования, фотографии всех пострадавших, фотографии обломков и другие средства массовой информации, которые подробно описывают разрушения, аварии, обрушения, пожары, прыгнувших в конце концов и уборку всего этого безумия. Ну и билет стоит в этот музей $26, а также требует наличия вакцинации. Ну и, конечно же, здесь вы можете приобрести всякого рода сувениры, такие как кепочки, футболочки, кружечки и даже машинки с символикой башен-близнецов. Ну и, конечно, если вы хотите пожертвовать какую-то часть денег, здесь кругом стоят такого рода урны, на которых указана вся информация. Так, например, вы можете просканировать QR-код, перейти на сайт neverforgetfund.org или написать сообщение Never Forget на этот самый номер. И деньги кладутся непосредственно в эту урну. Ну а в качестве такого небольшого бонуса вы можете взять вот эти вот браслеты. Что ж, дорогие друзья, я надеюсь, этот ролик был интересным для вас и вы узнали что-то новое. Если да, подпишись на канал, напиши какой-нибудь комментарий, а лайки и дизлайки лишь по заслуженности ролика. Ну а я с вами прощаюсь, скоро увидимся, пока!